Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что в ближайшее время случится. Боже, здесь карты ангельской защиты. Слушайте, здесь дорога прям какая-то, знаете, под защитой Бога, под защитой ангелов-хранителей. Вот какая-то дорога у вас, шанс, вам дан шанс, открыты пути в жизни. Открыты в жизни пути. Вы вышли из каких-то болезней, из каких-то проблем. Кто-то из проблем на работе выходит, а кто-то даже смерти избежал. Здесь все шло от мужчины. Все шло от мужчины. Зло шло от мужчины. И вы смогли этого избежать. Мужчина нейтрализован, он уже не может на вас повлиять. Каким-то образом вы защитились через христианский эгрегор. По высшей справедливости у вас сейчас идет в вашу жизнь спокойствие, стабильность и достаток. Да, вы смогли отстоять свою судьбу, вы совершили какие-то действия, вы получили какую-то